шел после Петра, как бразильский сериал. И дворец перевороты много раз переживал. Первая Екатерина, стой, после нее был Петр II. Но Меньшиков князь, фаворит Петра Первого. По факту он правил страной, потом герцогиня Анна, потом Иван VI. Он был внук старшей сестры Анны и Иоанновны. Тут пришла Елизавета Петровна, ей было не особо интересно. Ее сменил Петр III, спасибо его тете Елизавете. И все это произошло всего за 40 лет.